Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня, друзья, у нас с вами 24 января, среда. Обращаем ваше внимание, последний день перед полнолунием. Сегодня у нас с вами растущая луна, друзья, луна в знаке зодиака Рак, 13 и 14 лунные сутки. И сегодня, в этот день, обязательно наденьте этот цвет одежды. Если нет этого цвета одежды по какой-то причине, используйте тогда ниточку, которую нужно завязать на запястье своей руки. Таким образом, вы сможете привлечь деньги, изобилие и достаток в свою жизнь. Давайте вместе с вами, друзья, разбираться, чем же сегодняшний день интересен. Вообще-то, согласно общим тенденциям лунного календаря, вы знаете, сегодняшний день обещает нам быть особенно особым, насыщенным и наполненным всевозможными событиями. Какие события, друзья? Здесь все зависит только от вас. Почему? Потому что каждый человек по-своему может устроить свою жизнь как в худшую сторону, так и в лучшую. Но мы вам желаем, чтобы вы открыли глаза, увидели мир другими глазами и поняли, что только вы творец и вы архитектор своей жизни, никто другой. Да, прислушиваться к советам обязательно нужно, потому что у каждого есть свой жизненный опыт, какие-то определенные знания, интуиция, но и также вы должны чувствовать свое сердце. Кроме того, сегодняшний день является достаточно благоприятным днем для размышлений, для того, чтобы прописывать какие-то свои мечты, свои какие-то желания. И, кроме того, уделяйте внимание в этот день духовности, вашему духовному развитию. Конечно же, оно у каждого будет свое, но, возможно, в этот день вы почувствуете и поймете, что вам нужно сегодня в этот день прочитать какую-то интересную книгу. И вы знаете, если вас потянет к той или иной книге, обязательно прочитайте от корочки до корочки. Почему? Потому что именно в этой книге вы найдете подсказки для себя. Возможно, вы сегодня где-то увидите какой-то интересный фильм, который вы посчитаете важным и нужным, или вам идет подсказка, что вот посмотри такой-то фильм, обязательно его просмотрите. Даже если вам кажется, что он на первых минутах, пока вы начинаете смотреть, он вам не интересен. Помните о том, что не всегда то, что интересно и волнует именно вас, оно должно быть вот прямо с первых минут быть завораживающим, каким-то ярким и так далее. Вспомните о драгоценных камнях. Если посмотреть необработанный, то он ничего из себя не представляет. Но как только драгоценные камни обрабатываются, проходят определенные процедуры, то вы знаете, что камень имеет достаточно определенный вес и, соответственно, имеет определенную цену. Так и, друзья, у нас с вами в жизни. Обращаем ваше внимание, что сегодня последний день растущей Луны, и также сегодня на нас еще очень сильно влияют магнитные бури. Обращаю на это ваше внимание. Некоторые люди могут сегодня себя вести неадекватно, в том числе это касается детей, гиперактивные достаточно, поэтому если в вашем окружении есть дети, есть взрослые люди, которые ведут не так себя, то есть это может проявляться как угодно. Например, люди могут стать очень сильно плаксивными, у кого-то может быть болеть голова, а кто-то наоборот будет прыгать, скакать и говорить о том, что сегодня день прекрасный и чудесный. Поэтому старайтесь все-таки эти энергии в себе развивать. Кроме того, двигайтесь сегодня вперед, вне зависимости, чем бы вы ни занимались, потому что когда вы двигаетесь вперед, вы должны понимать и то, что движение – это жизнь, и те планы, те идеи, которые вы прописывали сегодня, продолжайте реализовывать. Кроме того, обращаем ваше внимание, сегодняшний день у нас с вами Луна находится в знаке зодиака Рак, а значит, этот день ассоциируется с семьей, с домом и заботой о близких людях. При этом вы можете чувствовать сильную связь с вашими близкими людьми, и может быть такой момент, что вам просто близкие люди могут позвонить и просто признаться в каких-то своих чувствах, в своих каких-то воспоминаниях. Обязательно это принимайте, не говорите о том, что у вас нет
нету времени. Наоборот, старайтесь сегодня в вечернее время встретиться. Не нужно накрывать какой-то изощренный стол. Пусть это будет просто чашка чая, пусть это будут какие-то печенюшки, и этого достаточно. Кроме того, сегодня некоторые люди будут испытывать особенное внимание к каким-то своим домашним делам и к вопросам комфорта. Если у вас стоят эти вопросы, все-таки подумайте о том, как вы их можете решить. На что еще стоит обратить внимание? О том, что сегодня последний день растущей Луны, и у кого-то, у людей достаточно день будет достаточно энергичен, потому что энергии много, и ваша задача правильно вложить эту энергию в правильное русло. Поэтому, если вы хотите ругаться с кем-то, спорить, доказывать, не ведитесь на это, не стоит этого делать, потому что ваши скандалы ни к чему не приведут. Помните о том, что любые вопросы нужно решать всегда с холодной головой, а не с эмоциями. Это очень важно. Также, на что еще стоит обратить внимание, это на здоровье. Дело в том, что сегодняшний день приносит нам с вами уникальные возможности для укрепления и поддержания нашего здоровья. Вы знаете, что знак зодиака Рак является таким вот эмоциональным знаком, да, он отвечает за семью, за заботы, и, конечно же, именно знак зодиака Рак имеет значительное влияние на наше физическое и эмоциональное состояние. И, конечно же, растущая Луна в сочетании с знаком зодиака Рак создает нам с вами благоприятную атмосферу для укрепления нашего иммунитета и улучшения общего состояния организма. Также сегодня идеальный день, чтобы настроиться на заботу о своем теле и о своем уме. Также сегодня уделяйте внимание упражнениям, которые будут способствовать укреплению мышц и связок. Также сегодня хорошо заниматься йогой, пилатесом, потому что это поможет вам улучшить гибкость вашего тела. А также, друзья, поможет снять напряжение после долгого рабочего дня. Кроме того, сегодня проявляйте, пожалуйста, щедрость, особенно по отношению к себе. Уделяйте внимание своим эмоциям, каким-то своим, возможно, внутренним потребностям. Возможно, вы сегодня вдохновитесь какими-то книгами или просто побудьте наедине с собой, потому что это поможет вам гармонизировать ваши мысли и ваши чувства. Также в этот день, 24 января, питание играет очень важную роль в нашем здоровье, особенно когда Луна находится в знаке зодиака Рак. Поэтому уделите внимание продуктам, которые богаты витаминами, минералами, которые смогут укрепить ваш иммунитет и будут способствовать здоровью вашей кожи. Также не забывайте сегодня кушать фрукты, овощи, орехи, потому что это будет отличным выбором для насыщения вашего организма необходимыми питательными веществами. Ну и, конечно же, в вечернее время не забывайте о важности сна и отдыха на этот день. Дайте своему организму шанс восстановиться и подготовиться, как говорится, к новым вызовам, потому что вы помните, что 25 января у нас с вами полнолуние. И, конечно же, если есть сегодня время, возможность, обязательно массаж, обязательно ароматерапия в этот день, хорошо теплая ванна. Это поможет вам расслабиться и обязательно улучшить качество сна. Что же касательно календаря, лунного календаря касательно денег, то, вы знаете, сегодня прекрасный день для материальных любых вопросов, которые вас волнуют, и для того, чтобы добиться финансовой стабильности в своей жизни. Поэтому сегодня очень хорошо заниматься и искать новые источники дохода. Также, если вы знаете о том, что вам должны поступить деньги, то это именно тот день, когда обязательно к вам придут деньги или, наоборот, поступят неожиданно для вас. Вообще, Луна в знаке зодиака Рак имеет достаточно сильное влияние на финансы и на деньги. Кроме того, сегодня прекрасный день для инвестиций в недвижимость, для того, чтобы начать заниматься ремонтом или другими какими-то домашними делами. Также, если у вас сегодня есть планы на покупку жилья или, возможно, вы планируете вкладывать какие-то большие суммы в инвестиции, то, вы знаете, именно 24 января это подходящий день для этого.
Также обращаем ваше внимание, что сегодня обязательно подумайте о том, возможно, вам будут интересны такие сферы, как гостеприимство, туризм, кулинария, возможно, что-то связано с социальной сферой. Вот эти сферы сегодня достаточно интересны, и, возможно, вам сегодня именно благодаря через эти сферы вы увидите какую-то уникальную возможность, чтобы расширить свои финансовые горизонты именно в этих отраслях. Помните о том, что у каждого человека это может быть что-то свое, и ваша задача это найти и открыть. Кроме того, сегодня очень важно, чтобы вы проявляли осторожность и разумный подход к финансовым делам. Не забывайте о том, что иногда люди могут что-то не замечать, поэтому если вас что-то смущает, обязательно или попросите совет, консультацию у кого-то или какую-то рекомендацию, чтобы вам помогли. Это очень важно. Теперь давайте посмотрим, что же нам говорят на этот день карта Таро на 24 января. И первая карта, друзья, которая выпала, это карта Колесница. Она говорит нам о том, что мы с вами движемся вперед. И это отлично, что нас ждут сами перемены и успех. Также мы с вами обладаем силой и большой решимостью, чтобы достичь своих целей. Поэтому вы должны понимать и то, что сегодня вы на верном пути и обязательно сможете преодолеть любые преграды на своем пути к успеху. Следующая карта – это карта Луна, которая нам говорит о том, что у нас хорошо развита с вами интуиция, внутренняя мудрость. И вот именно вот эти два момента, они будут сопровождать сегодня нас на протяжении всего дня. Поэтому наша задача довериться своей интуиции, и очень быть нужно сегодня внимательными к своим сновидениям и к своему внутреннему голосу. Ну и третья карта на этот день – это карта Повешенной, которая говорит о том, что нам нужно постараться изменить свой образ мышления и перестать быть жертвой. То есть если вы находитесь в этом статусе, даже если вам сложно, вы должны поменять, потому что иначе в вашей жизни ничего нового, интересного и нужного для вас просто-навсего не придет. Иначе вы так и останетесь в вот этом состоянии жертвы, когда вам нужно постоянно в чем-то кому-то помогать, все делать и так далее. А также остерегайтесь сегодня жадности и высокомерия. Не позволяйте себе стать жертвой обмана или каких-то ложных иллюзий. Также будьте осмотрительными и держите очень, вот знаете, правильное отношение к деньгам и к финансам, потому что сегодня могут проявляться в вашей жизни люди, которые, знаете, всеми своими силами будут пытаться вас не просто увести от вашей дороги, но и также будут пытаться забрать у вас деньги, вот именно какими-то ложными моментами. Ну и, друзья, мы с вами подходим к Архангелу Михаилу. Какой же совет нам хочет дать Архангел Михаил на этот день? И сегодня очень важно, чтобы вы уделили внимание своим каким-то сомнениям, страхам, потому что они сковывают ваше сердце, ваш ум и не дают вам дальше двигаться. Также занимайтесь сегодня самообразованием, потому что вам нужно научиться использовать свое внутреннее состояние, вот этот внутренний огонь, с помощью которого вы сможете, кстати, преодолеть любые преграды и обязательно добиться своих целей. Дело в том, что ваша сила, стойкость и решимость обязательно будут вдохновением для окружающих людей и будут следовать вашим шагам. Помните об этом. Кроме того, будьте сегодня открытыми и готовыми принять новые возможности, которые предлагает нам Вселенная. И высшие силы поддерживают вас на пути к собственному развитию и к росту. А также высшие силы призывают вас обратиться к своему сердцу и подумать о том, что, возможно, те сомнения, которые у вас есть в вашей голове, вам нужно от них избавиться и начать жить вот той настоящей жизнью, которая вам принесет и радость, и здоровье, и благополучие. Девочки и мальчики, ввиду того, что сегодня вот такой вот прекрасный, чудесный день, обязательно наденьте этот цвет в одежде. Что это могут быть, друзья, за цвета? Это может быть цвет зеленый, красный, желтый и золотой. Если у вас нет этих цветов в одежде, да, зима и как бы
все любят одевать что-то темненькое и так далее. В таком случае возьмите нитку, вот просто нитку, и завяжите на запястье своей руки. Когда будете завязывать, скажите: любые беды убираю, а достаток и благополучие в свою жизнь привлекаю. Вот эту ниточку завяжите, пусть она у вас будет. Самое интересное, она сама у вас исчезнет из рук, и это достаточно будет хороший знак. Даже если вы будете носить несколько дней, ничего страшного в этом нет. Помните об этом. Друзья, прямо сейчас ставьте лайк этому видео, в комментариях напишите: мой сегодняшний день, 24 января, проходит чудесно, замечательно и великолепно. Я благодарю высшие силы за те блага, которые поступают в мою жизнь. Обязательно напишите это в комментариях. Активируйте для себя, для потока эту энергию, чтобы она поступала в вашу жизнь. Девочки, мальчики, кто спрашивал, как вы можете нас отблагодарить, вы можете выразить свою благодарность в виде доната по ссылке, которая указана в описании к этому видео. Мы хотим поблагодарить наших подписчиков, наших гостей, которые нам постоянно отправляют донаты. Нам очень приятно. Спасибо, что вы пишете в сообщении пожелания. И вы знаете, вот прямо чувствуется, что вы это делаете искренне. И знаете, каждая сумма, которая приходит, вне зависимости, это пару копеек или кто-то отправляет, у каждого свое, да, то есть, вы делитесь даже не столько с нами, а с Вселенной, потому что эти деньги идут во благо людей. Друзья, прямо сейчас на экране вы видите два всплывающих окна, это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам мыслимых, друзья, и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.